Венедикт Станцев. Баллада о хлебе. Пролог. На столе бутылок звонкий ряд, на столе закусок 100 сортов. Гости в ожидании сидят, тратят попусту запасы слов. Гордой павой, чуть навеселе, хлеб неся, хозяйка проплыла. Но для хлеба на большом столе не нашлось свободного угла. И хозяин, понимая суть только вин, томящихся в стекле: «Да поставь ты хлеб куда-нибудь, будет тут мешаться на столе!» Рассказ отца. В тот год хлеба и травы посохли, в полях обгоревших суслики дохли. Сторонка родная, Заволжье степное, в год 21 стонала от зноя, соленой воды и сухой лебеды. Мечтал об одном я под пыльным небом, о теплой краюхе черного хлеба. Нюх у голодного словно волчий, а глаз острее сапожного шила. И я пошел к базарной сволочи, к торговкам хлебом и мылом, прячась в тени скобяных ларьков. От милицейских свистков, от подкованных каблуков. Словно ящерица был я верткий, но как-то поймали меня торговки, и, корчась в пыли от ударов и мата, рот набивал я лепешкой измятой. Вместе с землею, слезами и кровью пили умело, старались рьяно. 3 дня кровоточили синие раны. И чуть не оглох я, и чуть не ослеп. О, горькое слово! О, сладкое слово! О, сытное слово хлеб! Пережитое. Помню все и теперь. Тихвин, вокзал, 1 военный апрель. 2 эшелона паровозами в разные стороны. В одном эшелоне женские стоны, в другом винтовки и парни собраны. Женские стоны из Ленинграда, а нам в Ленинград пробиваться надо. И у каждого, честно говоря, в холщовом мешке по 2 сухаря, черные, твердые, как броня, и весь запас на 4 дня. Помню все и теперь. Девушка глянула в нашу дверь. Не глаза, а 2 помертвелых тоски, как колодцы бездонные, глубоки. Родные, милые, не оставьте в беде. 5-й день на одной воде. Вот часы золотые, хорошие, пойдут хоть о землю ударь. За 1 сухарь, за 1 сухарь возьмите, ребята, это же дешево. Время из золота держит девичья рука. 2 куска бытия я достал из мешка. Вот, возьми, а часы убери. Горе не обменивается на сухари.
Девушка, где ты сейчас? Отзовись! И если тебя сохранила жизнь, я знаю, ты помнишь подарок мой. Напиши мне письмо о блокадной паре, о цене сухарей. Хорошо бы его прочитать сейчас. Хозяин за стол уселся как раз. Слово целинника. Здесь сшибаются ветры в свирепом разгоне, как в атаке ночной обалделые кони. Здесь бывает так тихо предутренней ранью, будто тайны вверяет земля мирозданью. Проносятся смерчем здесь теплые ливни, теряя в пшенице тяжелые гривны. Здесь ближе созвездия, длиннее верста. Нигде не найдешь ни сучка, ни куста. Это строгая сторона, это хлебная целина. Как на фронт шли сюда эшелоны. От песен громовых трещали вагоны, как в наступление шли машины краем полынным, раздольем былинным. Как на войне мы копали землянки, ели, что было в железных банках, мало спали, много пахали, и не просили, и не стонали. Вот что случилось однажды ночью. Ребята за день устали очень, спят вповалку, укрывшись радостно звездным пологом августа. Вдруг истошный крик колыхнул всю степь. «Пшеница горит! Спасайте хлеб!» Рассыпались цепью мы, как солдаты. Землю швыряем в огонь проклятый, час швыряем и два кидаем, и все отходим, и все отступаем, а кровь кипит от огня и злобы, а сердце стынет в нервном ознобе. Легкие, словно пожухлые листья, нечем дышать. Почерневшие кисти просят прохлады и белой марли. В темень прохладную пятятся парни, теряя в степи последние силы. И тут меня вспышкою мысль осенила. Ребята, не все потеряно, срывайте двери, кидаю лопатку в гудящее пламя. К землянке лечу я, как брошенный камень, за мною другие не отставая. Двери тесовые с петель срываем, за петли провод за провод руками, и в пламя, как в омут, утюжим огонь, задыхаясь от боли. И вижу, темнее становится в поле, а дальше не помню. Очнулся на зорьке, веки открыл, как тяжелые створки. Солнце вставало из моря пшеницы, ребята склонили черные лица. Все хорошо, отдохни, отлежись. А хлеб дозревал. Моя боль, моя жизнь. Эпилог. Хозяин толкует гостям о вине, хозяйка читает стихи о луне, а хлеб сиротливо стоит на окне. Хлеб, горевший в сухом огне, хлеб,
отвоеванный на войне, хлеб, утвержденный на целине.